Вот. Моя первая жена, моя первая жена. Мо... Не кричи, люди. Моя первая жена, ее родная сестра, меньше. Я ради ее сестры выписался от своей квартиры, чтобы к ней приписаться. Пошел в ЖЭК. А там говорят, пока долги не заплатишь, не припишешься. Я пошел на Батутина работать на пилорам. Я сам пилорамщик. я тяжелый человек, сам пилорамщик. Потом она пошла тоже на работу, на Баранова. На Бараново пошла. Влюбилась в другого и меня вышла. Получается, я остался на улице. Ее, мою, ее сестру старшую, тоже то же самое. Она была за первым мужем, даже кольцо есть. За первым мужем была. Тоже родственники приехали, были на улицу. Вот сейчас мы двоем на улице остались. И вот мы конечно, вдвоем уже 14 лет. 14 лет. Вы пара? Да. 14 лет. Я не могу. Нас тут все знают. Может это удивительно. Вот, кого-то спрошу, все нас знают. Нас не министры, не контролеры. Мы не воруем. Мы вот, только собирали бутылку, там, бумагу, ждали, ждали, ждали все. но мы не воруем. Да, руки грязные, ничего страшного. Работать не What's os calcinhos.